вас появился шум в ухе, особенно с одной стороны или после нагрузки, или после удара, это не просто симптом. Чаще всего в этот момент меняется кровоток. Либо возникает спазм сосудов, либо нарушается венозный отток. И вы начинаете слышать движение крови. Поэтому это ощущается как пульсация, как свист или даже как иголка по стеклу. Если это происходит с одной стороны или длится долго, это уже не случайность. Чаще всего такие причины могут быть как нарушение кровотока в сосудах шеи. Вторая – это венозный отток. И третья причина – это изменение обмена веществ. Например, уровень холестерина и вязкость крови. Важно проверять УЗДГ сосудов шеи и головы, липидный профиль, гемоглобин. Сохраняйте это видео и отправляйте тем, у кого тоже есть такие симптомы. Будьте здоровы!